Вітаю вас, в ефірі експерт на зв'язку. Євро стартувало за період чемпіонату в Україні, розраховують прийняти до мільйона іноземців. А ще задовго до чемпіонату економісти вправлялися в прогнозах, що подорожчає у зв'язку з євро, що буде з курсами валют, а ще хто зможе заробити на євро 2012 бо й справді хто, коли сувенірна українська символіка виготовлялася. В Китаї, отож, поки на стадіонах вирують пристрасті, поговоримо про те, якою буде фінансова ситуація в країні після чемпіонату У студії відомий український фінансист Ерік Найман. Пане Еріку, здрастуйте, дякую, що прийшли. Ви себе до футбольних фанів зараховуєте. Ну, не фанатію, но, звісно, сісна за Україну буду добре в Києві. Тисячі шведів, а планується, що приїде до 30 тисяч німців, стільки ж росіян. Ось загалом плануємо прийняти до 800 тисяч закордонних болівальників. Як така кількість іноземців може вплинути на фінансову ситуацію в країні? Ну, действительно уже много мы видим сейчас гуляет по киеву шведов действительно много приедет надеюсь россиян и на самом деле для украины выгодно чтобы россия дошла до финала тогда у нас будет может быть миллион одних россиян так. в украине и тут нужно с экономической точки зрения болеть за то чтобы украина и россия встретились в финале денег ну, денег к сожалению уж очень много не привезут потому что каждый в среднем болельщик оставляет 200-250 евро. Так. У нас иностранные. Поэтому мы умножаем миллион на 200-250, мы получаем 200, где-то 250 миллионов евро. То, что можно ожидать, останется в Украине. Скажите, вот такая грандиозная подія В супермаркетах полно символики э, евро. Але место виробництва. Сяо Юань Роуд, и так далее. То на евро в Украине зарубляет Китай? К счастью, мы покупаем в Китае эту продукцию за копейки, а продаем тем же шведам, англичанам и, ну и в том числе украинцам за гривны полновесные. Поэтому заработают на перепродаже символики не китайцы, А українці, а для літньої олімпіади в Лондоні, яка почнеться в кінці липня, теж Китай виготовляє сувеніри? Звісно, звісно. Це сьогодні фабрика сувеніров. Ви поїдете в Африку. Я лично бачив, в Африки в Кенії сувеніри китайські. Добре, ви дещо заспокоїли. Ви заявляли, що в зв'язку з євро держбюджет України мав великі видатки. А самі українці ще довгі роки будуть платити за футбольне свято. Что вы мали на уразе? Ну, к сожалению, действительно очень дорогой получился праздник, потому что построено было и стадионы в основном, к счастью, за деньги частных инвесторов, кроме, наверное, Львова, самый такой яркий пример. А, Но ну, инфраструктура, дороги, мосты, аэропорты, все это легло в государственный бюджет, естественно, в долг. А в долг это означает миллиарды гривен ежегодно мы будем тратить просто на то, чтобы Оплачивать хотя бы одни проценты. Ну, а что это может означать для украинцев, для бизнеса, в частности? Для украинцев ну, нужно будет готовиться оплачивать это. Це, э... Повышение налогов. все таки зростатимуть податки? Ну звісно, після вже парламентських виборів. Я думаю, що буде очередна волна збільшення налогів. Хоча налог на тибель закращається, але ми бачимо, що растуть непрямі, косвені налоги. Аналітики консалтингової групи, де він прогнозують Україні втрати від проведення чемпіонату у 6-8 мільярдів доларів. Мовляв, високий рівень корупції відлякав закордонних інвесторів, і всі ті ж ціни на готелі поставили під загрозу загальний прибуток від туризму під час євро. Ви погоджуєтеся з цією? Ну, отчасти можно согласиться. Вообще проведение таких масштабных культурно-массовых спортивных мероприятий это очень дорогое удовольствие. Если посмотреть пример Греции, Португалии, они получили убытки от проведения тех же европейских чемпионатов. Поэтому ну, особо радоваться, что мы провели еврочемпионат, не стоит. Но банк рассчитывает получить от туристов 1 миллиард долларов. Ну, я, уже 7, говорил, цивили? я уже говорил, придет на самом деле миллионов 200-250 евро, mm -hmm. вряд ли больше. Как вся эта ситуация может вплинуть на курс э, гривни по отношению к до доллару? До мы уже видели, буквально недавно вроде бы курс начал быстро возрастать, котировки 8-12 мы увидели на продажу гривны против доллара. Сейчас чуть-чуть небольшой откат пошел, потому что поехала Европа. Mm -hmm. Естественно, они приехали с евро, они их обменивают на, в обменных пунктах на гривну. Поэтому в июне будет все спокойно. И для украинцев это как раз очень хороший повод. Раз европейцы продают, надо покупать. Евро. И евро, и доллар. Так, але вы назвали только червень, уже зараз мы имеем червень, а липень, Ну, в июле уже начнут обыгрываться другие предвыборные страсти, то есть мы Закроємо тему єврофутбола і перейдем к теми парламентських виборів. Це вже буде інкаторибуд в октябрі. Просто є прогноз економічного експерта Олексія Комарова, що гривня подешевше на 40%. Однак, це за його словами може статися дійсно після парламентських виборів. Це може бути, і він каже, що це може бути лавиноподібний процес. Це може відбутися такий сценарій. Шансы на это есть, к счастью, очень маленькие, и на самом деле все в руках Национального банка и правительства. Если они запустят печатный станок, вот этот предвыборный пресловутый печатный станок, напечатают гривну, тогда гривна, конечно, подешевеет в районе 10-12 гривен за доллар. Если они удержатся от запуска печатного станка, тогда все будет спокойно, 8,20-8,50 в конце уже 2013 года. Найбільш песимістичний прогноз, на вашу думку, який ви можете озвучити. Не, ну найбільш песімістично, це може бути і 25 гривень за долар. Ну шанси на нього сьогодні ну те саме, що ми ну, завтра сніку Тобто, поки ще дуже маленькі. Добре, добре, це трохи заспокоює. До нас зараз приєднується датський журналіст. Ми поговоримо про те, як же гостюють в Україні іноземні вболівальники, оскільки пан Йоганнес Андерсен не володіє українською, то я перейду на на uh, Yohane, здравствуйте. Здравствуйте. Поздравляем вас с победой сборной Дании в Харькове. Болельщики довольны? Uh, да, довольны. Если честно, объективно говорить, то это была неожиданная победа для нас, потому что голландцы очень сильная по команда. И очень много датских болельщиков сейчас довольно хотят приехать в Украину, потому что повышается надежда. Понятно. То есть будет еще больше, чем приехала сейчас, да? Скажите, <с> mm -hmm. Скажите <с> а <с> вот какие первые впечатления датских болельщиков от Украины? Ну, они, они конечно, знали, что они приедут не, не, в, не в такую вот Германию, где все работает более-менее нормально. Э, и их возят два часа, например, по городу, чтобы найти кемпинг. Э, не приносит блюдо в течение там, полтора часа в кафе или еще что-то такое. Э, Относится к непониманием того, что за э, две недели до, э, до, начала такого э, большого события и, и сколько людей приедет, э, отменили э, все те э, напряжающие... Вот, постные по отравлению вечером э, ночных поездов, которые были бы идеальны для угоса э, болельщиков, например, из Харькова до Киева. Угу. Скажите, пожалуйста, а если говорить вот о быте, да, где селятся болельщики, сколько они платят за жилье, устраивают ли их ну... эти цены? то, что украинцы иногда не понимают, что люди на западе имеют э, достаточно большие расходы, они выплачивают кредиты по жилью, э, пенсии, и э, имеют много расходов, поэтому они достаточно экономные и они искали в хостелах, э, в гостиницах и они, конечно, там тоже э, бывают щеки от того, что, например Кассино, где обои вообще расваливаются и такие вот неухоженные номера, они, например, считаются трехсвежесных и сами берут там по по или по 200 евро в ночь. Но в основном я, я, они они искали себе подешевле и нашли там с человека по 50 евро, по 70, по 100 евро. Я бы сказал. Спасибо. А, Йоганнес, как насчет питания? А, как относятся к ценам и качеству а, датчане в украинских кафе, в ресторанах? А тут, тут они, скорее всего, довольны. Очень хорошая украинская кухня. Им нравится, им нравится, что относительно наши цены пива. И я бы сказал, что они, наверное, в среднем тратят 200 300 доларів залишають е, в, в українську економіку е, в сутки. Угу. Не кладіть, пожалуйста, трубочку, оставайтесь на зв'язку, Йоганнес, хорошо. А я хочу попросити нашого гостя прокоментувати. Е, були прогнози, що в нас зростуть ціни і в закладах громадського харчування, і таксі, і дуже і послуги зростуть. Це дійсно відбудеться після євро? После евро, ну вот, в, в настоящий момент цены в кафе, в ресторанах остались теми теми же самыми. То есть с этой стороны все отлично. Естественно, цены на проживание выросли, выросли очень сильно, выросли. А, цены в такси, ну тоже тоже подорожали. Сейчас намного сложнее а, там, местным жителям, например, передвигаться по городу. Чи залышится це таким? То есть по потем цены впадут те, какие поднимутся сейчас? Ну, кафе, рестораны, естественно, вот. оно как было, так, так. и останется. Угу. А на гостиницы. гостиницы тоже упадут до предыдущего уровня, угу. а вот на такси могут и там, подтянуться к более европейскому уровню. Угу. Э -э, дякую, пане Эрику. Йоханнес, а, скажите, пожалуйста, а вот такой прикладной вопрос, поменять деньги, например, сложно для болельщиков? Вот им легко сориентироваться в городе? Они, например, тут очень много работают не так, как им привычно. Они не знают, что есть много маленьких обменных пунктов по городу, где можно легко обменять деньги. Поэтому они спрашивают, какие деньги нам брать с собой. Не опасно ли брать деньги из банкоматов, потому что здесь есть, как это называется... Машиники, а, давайте. Да, вот, и, то есть им надо все объяснить. С Едама и Евой, как у нас говорят. Но сам процесс несложный. То есть у них это все. Почему я спрашиваю? Потому что с 1 июня по 10 июля Нацбанк упростил обмену, правила обмена валюты. То есть это несложно для болельщиков, да, поменять деньги. Не, ну непонятно, конечно, совсем э, всякие бумаги подписать. А они, ну, э, они понимают, они, они этот воспринимают как э, некая экзотика, потому что э, есть разница между быть, вместо э, того, чтобы быть туристом в стране и, и жить, то есть быть иммигрантом, скажем так. Mm -hmm. uh, пожалуйста, оставайтесь на линии. Uh, в чем это спрощение полягает? Чем оно выключено для иноземцев uh, правило обмена валюты? Да, да. Это исключительно сделано для тех, кто будет предъявлять паспорт иностранного гражданина. Для украинцев все осталось, как, как было. То есть они просто предъявляют паспорт и изменяют. а в нас еще и обменивают, а в нас еще делают ксерокопию, как и было, так? Ну, ксерокопию сейчас уже не делают, насколько я помню, но ну, вносят все данные, чтобы сформировать базу, кто <гум> сколько покупает. Так, добре. И, Йоганнес, э, в Министерстве туризма уже подсчитали, что турпоток в Украину в связи с евро возрастет на 40%. Вот как вы думаете, датчане будут приезжать в Украину и после евро? Я думаю, что только в маленьких количествах, потому что все-таки, например, Харьков считает, ну, остается такое впечатление страшного серого города, где даже стадион, Uh, он, конечно, новый, но он тоже в количественных uh, красках. Львов, конечно, намного красивее, но очень uh, такой вот, uh, не не в, не в хорошем состоянии и uh, и, uh, и такое как, ну такое перепутанное все во Львове uh, по сравнению, например, с Харьковом, где нам сервис намного лучше люди uh, улыбаются в парах и uh, город ухожен. І я би сказав, що наші ціни бувають ніше в Кракові, ніж во Львові. Хорошо, спасибо вам большое, Йоганнес, за те, що ви присоединились к нам. Про те, як гостюють датські болівальники, нам розповідав датський журналіст Йоганнес Вамберг Андерсен. Панеріку, з огляду на те, що ми зараз почули від Йоганнеса, з України може вийти новий туристичний маршрут. Ну, отчасти да. Можем на свои Конечно, здесь нужно понимать, как это обоюдный процесс. С одной стороны, украинцы поймут, как обслуживать иностранных туристов в большом объеме. Потому что украинцы, украинцы давно не работали, когда Олимпиада 80 была, и это было очень давно, еще Советский Союз. Поэтому сегодня очень важно понять, какой сервис требуют иностранцы, требуют европейцы. И, соответственно, под это будут уже готовить какое-то и новое меню, новые цены, новые те же туристические потоки. Тот же Львов поймет, в чем его ошибки. Хотя для нас это удивительно. Львов обычно считался, наоборот, туристической И не, немецкая не пресса писала, что она задоволена Львовом. Да, да. А, для европейцев ну, тоже, я думаю, что вот эта экзотика, элемент экзотики, а поедем-ка мы куда-то на восток. Там, де що ще... там, где що не, не, там, там, не настолько по європейськи, ну, може бути, це теж когось буде прив'язати. Ви згадали Олімпіаду 80-го. Дійсно, до таких великих подій країна наповнюється там новими, будуються дороги, відбудовуються, готелі і так далі. От з огляду на це євро 2012 суттєво вплинув на нашу інфраструктуру. Якщо подивитися да, на це конечно, що ми зробили, Так, звісно, нові аеропорти, тобто ми бачимо... тот же Киев, Львов, Донецк, Днепропетровск, насколько я помню. Мы сделали тот максимум, каким можно было. Ну, это, конечно, не максимум. К сожалению, вот острота, финансовая острота подготовки к Евро-2012, она совпала с кризисом, причем с мировым финансовым кризисом, крупнейшим за последние 80 лет. То есть мы попали в самую мясорубку. И тем не менее мы все построили, и все более-менее очень пристойно. Я скажу, тут нужно дать должное правительству, что им удалось вот, справиться. Сайт «Украинские национальные новости» поведомляет, что по закінченню Евро-2012 уже в липні на банкнотном монетном дворе активизуются работа с друкованием дополнительной массы украинской валюты. Мовляв, зараз людей, причетних до друку гривні, відправляють в відпустку, щоб потім вони взялися за роботу. Це дійсно можливо? І якщо так, то до чого це може призвести? Давайте дождемося августа спочатку. а Там вже ми либо бачимо ці нові гроші, а що на чому скаже статистика, плюс наші кошельки, либо не бачимо. Тому тут слухи, я сейчас, наверное, немного страшнее той правды, которая будет. То есть, да, к сожалению, это возможно. потому что Национальный банк заявлял о том, что да, он будет, э, уже инфляция, инфляции нет в Украине, действительно, объективно, э, цены по итогам 12 месяцев последних не выросли, соответственно, Национальный банк может, имеет возможность напечатать гривну, которая не повлияет ни на инфляцию, ни как-то особенно на курс гривны, но тут вопрос, не, не, проскочат ли они необходимую грань, сумеют ли они остановиться. Кажется, что появились гривни за подписом пана Арбузова. Значит, другой. Давно пора, давно пора, потому что Значит, ну, это, это общая практика. Кстати, вот так мы и увидим. Это свежая, то есть следите за подписью, да. Если а. пошла свежая подпись, вот это и миссия mm -hmm. пошла последняя. А, хотя это общая, общая практика, общая мировая практика. Каждый председатель, новый председатель центрального банка, естественно, ставит свою подпись на новой валюте. Друг додатковые грошей повязывают... І, зокрема, виділенням Ощадбанку близько 6 мільярдів гривень на виплату грошей вкладникам, а ще великі борги, за які треба платити. От борги і вкладники, це дійсно є причини, чому можуть друкувати гроші додаткові. 6 мільярдів гривень, звісно, не настолько велика сума, яка способна сьогодні сколихнути фінансовий ринок, але в совокупності, якщо почнуть нипати на програму. Кредитування житла, так? Да, так, да, кредитування льготного, льготне кредитування життя, там, ще якісь соціальні проєкти. Все це по совокупності, якщо це дасть 20-30 мільярдів гривень, це уже буде немножко многовато. Ось ці соціальні ініціативи президента, ви їх порівняли із ситуацією, коли в зневоднену пустелю виливають відро води. Отже, вони не вплинуть знову ж таки на ситуацію на фінансовому ринку значно? Ну, от якраз, от, зараз гривни мало. Почему возникает же эта дефляция, так называемая, отсутствие роста цен? Потому что гривны нет, эмиссионный станок сегодня молчит, он на замке. И действительно возник определенный такой денежный голод. Когда банки, вы, как если у вас есть депозиты, вы рады, потому что высокие депозитные ставки. Правда, когда вы приходите в другую дверь и хотите взять кредит, вас это огорчает, потому что высокие же и кредитные ставки. И вот в эту пустыню... Выливание дополнительной дополнительної оно положительно. Оно бьет жар. Тут вопрос, якщо не з ведра з бронзбойта, тогда, конечно, буде вже плохо. Дякую вам за сьогоднішню розмову, пане Еріка. Сьогодні з нами був провідний український фінансист Ерік Найман. Ми говорили про те, як зміниться фінансова ситуація в країні по закінченні Євро 2012 У студії для вас працювала Ольга Ксюнц. Ми завжди на зв'язку. До завтра. то відразу на 40 відсотків гривня может впасти. Ну, оно будет, если будет, если вспоминаете, 1998 год. Тобто не відразу. Вот там было 1,8, потом 3,5, mm -hmm. потом 5 вот, с хвостом. Ну, вот, вот такие ну, вот раз, два.